Август 44-го. Момент настал. Мы собираемся освободить Париж. Французы из 2-й бронетанковой и наша 4-я пехотная придут к утру. Значит, сегодня вечером выступаем. Прошла неделя, как мы остановили поезд. Наш взвод в Париже, работает с сопротивлением. Руссо и Кроули разработали план диверсии. Прямой удар по оккупантам. С помощью документов, добытых в поезде, мы с Руссо внедримся в гарнизон под видом нацистских офицеров. Сюда, джентльмены. Гарнизоном командует полицейфюрер СС Генрих. Он не нашел меня и взялся за моих родителей. Затем мужа. И, наконец, сына. Сегодня вся наша борьба, все наши потери обретут смысл. Сегодня мы вернем себе город. Гарнизон. Там есть свой человек, снабдит нас взрывчаткой. Мы взорвем ворота, и для вас это будет сигнал. Мы надеемся на вас. Ладно, ребята, готовимся. Крауты просто так не сдадутся. Думаю, раз выносим Пирсона, то вынесем и это. Я воевал с ним на Кассерине. Всем боевую храбрость. Недолго осталось, Мезами. Теперь лезем в логово к волкам. До встречи. Еще блокпост. Фашисты. Мы едем, мы едем. Скоро этот кошмар кончится. Если тебя остановят, твоя легенда должна быть идеальной. Итак, повторим. Ты Герда Шнайдер, военный атташе. Тебя прислал Герр Шпигель из разведки для безопасной эвакуации Генриха в Берлин. Не торопись, повтори свою легенду. У нас один шанс. Подкупить человека внутри стоило огромных сил. Надо его найти и обменять свой чемодан на его. Надеюсь, он смог добыть взрывчатку, которой мы взорвем ворота. Не переживайте так, майор. Это моя работа. После завершения операции я вас встречу перед гарнизоном. Кто послал? Шпигель. Да. Что бы ни случилось после обмена, ни в коем случае не выпускай чемодан из рук. Поздно отступать. Я все равно дойду до конца. Guten Abend. Papiere, bitte. Danke sehr. Fahren Sie weiter. Die Papiere bitte. Und bitte reichen Sie uns Ihre Tasche. Bitte sehr. Ich habe Sie hier noch nie gesehen. Was ist der Grund Ihres Besuchs? Ich habe Reisedokumente für Polizeiführer Heinrich. Ich wurde darüber nicht informiert. Aber Ihre Papiere scheinen in Ordnung zu sein. Sie können weiter, Fräulein Schneider. Помни, тебе нужен Фишер. Он будет в серой форме офицера. Скажи мне пароль. Вахлен. Удачи. Guten Abend. Ich komme gerade aus Berlin. Kommen Sie mir eine Uhr.
vermisse die Heimat. Ich kann das französische Essen nicht mehr sehen. Entschuldigen Sie bitte. Ah, brauchen Sie irgendwas? Ich soll mich bei Oberst Fischer melden. Sind Sie das? Nein, Herr Fischer spielt wahrscheinlich mit den Soldaten im Kellergarten. Vielen Dank. Gern geschehen. Kennst du sie? Der Keller ist für Personen ohne entsprechende Freigabe gesperrt. Verschwinden Sie! Das geht Sie nichts an! Ça suffit. Мигиск. Сиди тихо. Силы сопротивления уже в пути. Vos camarades sont en chemin. Vive la résistance! Guten Abend. Sie sollten nicht hier unten sein. Die Jungs sind ungehobelt. Johann, betrügst du etwa den armen Otto? Du weißt doch, er braucht... Kennen Sie den Dichter Verlaine? Otto hat bei den Frauen genau... Ein guter Deutscher liest keine französische Poesie. Vielleicht sind Sie ja gar keine Deutsche. Zeigen Sie mal Ihre Papiere her. Aber natürlich. Hier sind Sie. Nennen Sie Ihren Namen. Gerda Schneider. Ja, Gerda Schneider. Ein guter, starker deutscher Name. Ja, wären wir doch Offiziere, dann würden hübsche Frauen wie uns Schlange stehen. Ja, genug getroffen. Man sagte mir, Oberst Fischer würde hier unten im Keller Karten spielen. Haben Sie ihn gesehen? Der Oberst ist gerade gegangen, um ein Treffen vorzubereiten. Er dürfte im ersten Stock sein. Danke für Ihre Hilfe. War mir ein Vergnügen.
Stellen Sie sich mal vor, was eine französische Spion... Können Sie mir helfen? Ja, was gibt es? Entschuldigen Sie die Störung. Sind Sie Oberst Fischer? Nein, Fischer ist im anderen Zimmer. Ich werde dann jetzt gehen. Ja. Personal darf hier nicht weiter. Die Schreibtische für Assistenten sind hinter Ihnen. Entschuldigen Sie bitte die Störung, mein Herr. Wie kann ich Ihnen helfen? Haben Sie die Werke Valens gelesen? Ja, das Herbstlied mag ich besonders gerne. Es ist auch einer meiner Lieblingsgedichte. Bitte, hier entlang, Fräulein. Ви готові завершити обмін? Ні, рано. А я вже опаздываю. Взрывчатка буде в портфелі, похожим на ваш. Міняться будемо в оперативному пункті. Ведіть. Ні, за мною слідять. А ви можете добратися до кабінету Генріха на третьому этаже. А там срежете путь до северного крыла, миновав КП. Нас не должны видеть вместе. Идите, до встречи в оперпункті. Behilflich sein, Fräulein. Ja, ich habe Reisedokumente für Herrn Heinrich. Ist er da? Nein, er ist momentan in einer wichtigen Besprechung. Sie können gerne in seinem Büro warten, er kommt nicht zurück. Sie noch nie gesehen. Darf ich fragen, was Sie an meinem Fenster zu suchen haben? Verzeihung, Herr Kommandant. Ich wollte gerade nur etwas frische Luft schnappen. Ich bin Gerda Schneider. Ich komme aus Berlin, um Ihnen Ihre Reisepapiere zu bringen. Fräulein Schneider? Ich habe auf Ihren Auslandsstudium gehört. Es war in Cambridge, oder? Ja, das ist richtig. Wenn es Ihnen jetzt recht ist, kann ich Ihnen Ihre Reisepapiere zeigen. Da kommen wir noch sich. Vielen Dank. Danken mir sehr noch nicht. Fräulein Schneider. Если вы не будете строго судить, мы можем с вами перейти на английский, потому что, я уверен, практика ведет к совершенству. Bitte. Nehmen Sie das Platz. Садитесь. Итак, Герр Грубер прислал вас подготовить мой отъезд. Я польщен. Это был герр-командир Шпигель. Отлично, отлично. Бдительность в наше время не лишняя. Вы такая серьезная. Давайте выпьем.
За возвращение на родину. Французы друг друга стоят. Но, боже, как я буду скучать по их кухне. Берут овсянку, крошечную, певчую птичку, выкалывают ей глазки, чтобы она только жрала. Потом топят в коньяке. Это гениально. Даже не знаю, почему я буду больше скучать. По вкуснейшему мясу. Или потому, как она медленно дохла. Но в одном я все же уверен точно. Смотреть, как извивается под моим сапогом твой сын, было приятнее всего на свете. Руссо! Это из-за моих товарищей! Это из-за моего сына! Die gewünschten Berichte aus Berlin sind gerade gekommen. Danke. Ich werde sie mir schnellstmöglich ansehen. In Ordnung. Schnapp den Spion! Was hat das zu bedeuten? Es wird Sprengstoff aus dem Munitionslager. Sie wurden zuletzt in der Nähe gesehen. Ich glaube, jemand wurde umgebracht. Egal. Zeigen Sie alle Ihre Papiere vor. In der nächsten Stunde aus. Sehr gut. Der französische Widerstand hat seine nächtlichen Überfälle verstärkt. Und sich darum wohl Sorgen machen? Nein, noch nicht. Halt! Geben Sie mir sofort Ihre Papiere! Ist das Blut an Ihrem Ärmel? Ich fürchte, das ist Tinte. Heute ist einer dieser Tage. Legen Sie Ihre Aktentasche zur Inspektion auf den Tisch. Die Tasche wurde unten überprüft. Fräulein, Ihre Tasche! Sofort! На вас можно положиться. Все на ушах стоят. Что вообще, черт возьми, стряслось? Они поймали нашего шпиона. Вы успели поменяться? Да, взрывчатка у меня. Продолжаем задание. Встретимся во дворе, когда ты заложишь взрывчатку. Нельзя терять самообладание.
Слишком заметно. Спасибо. Если будете в беде, я помогу. Еще одно. Слишком рискованно. Мне показалось, тебе нужна помощь. Молодец! Пойдем к южным воротам и заложим взрывчатку! Команды, Дэниелс. Что-то не так. Надо выдвигаться. Не стреляй, пока ворота не откроются. Будь готов. Скажите! Пошли, парни! Без нас они гарнизон не удержат. Быстрее!
Стойте! Сэр, мне нужны патроны! Нам нужна линия обороны. За мной. Bewegung, schnell, schnell! Фрицы все еще там. Надо скорее разобраться. Entdeckung, los, los! Вот, держи. Руссо, напусти туда дыма. Надо зачистить пол и закрепиться там. Их подключение... За дело. Зона чиста. Дэниел, Сусман, идите наверх, зачистите второй этаж. Мы закончим здесь! Ай, там ты, фюрер! Лежать! Чисто! Установим оборону. Немцы скоро появятся. Это лучшая точка для обороны. Кидаю дымовую! Найдут, бросай коктейль молотом.
Весь город отбивается! Мы справимся! Дальше по улице дым! Вот они! Целься в водителя! Остальным ждать, когда подойдут на выстрел! Хороший выстрел! Пулемет, открыть огонь! Отгоним их от моста! Впереди огнеметчик! Убить огнеметчика! Снайперы! Здание за стенами! Близко подошли. Впереди враги. Бросай коктейль Молотова. Дымовая в воздухе. Кидаю гранату. Через дальний мост идут БТР. Через дальний мост идут БТР. Турель на БТР! Мы справились, Деннис. Вернемся к остальным. Я вижу, что это Пауль Пирсон. Превосходно потрудились. Превосходно. Справились. Леголь с войском входит в город. Похоже, мы все же отведаем шампанское и икру. Эй, Дэниелс, где та красотка, которой нужен симпатичный солдат? Прости, друг. Хотел тебя подбодрить. Вот так всегда. Город огней. Ну вот, хорошая новость, верно, Кроу? Назад пути нет. Франция вернула себе Париж. Но это еще не конец. Война не закончена. Да брось, Пирсон, пусть порадуется. Для этого есть терна.
Я никогда не забуду, как мы брали этот гарнизон и освобождали Париж. Черт, кажется, даже Пирсон улыбался. Набрав такую скорость, мы прорвемся до самого Рейна.